Представляем вашему вниманию мотор болотоход. Полностью стальной. Винт стальной, четверки заточенный. Регулируемая руль для сидячей и стоячей езды на лодке. По любому болоту, по камышам и так далее. Имеется крепление к трансу, как два барашка. В зависимости от конфигурации лодки можно регулировать наклон двигателя. Также руль можно как слева, так и справа поставить. Переменная передача на вал. Так работает границ. Все результаты можно посмотреть на YouTube в поиске лодка болотоход Сусанин.